дорогие друзья. Итак, добро пожаловать в арт-кафе «Господин Ветер». Посмотрим, кого же сегодня нам принесло свежим ветром. Знакомые все лица. Александр Романович Евстигнеев, автор-исполнитель, бард, и его дочь Анастасия Евстигнеева. Ребята, здравствуйте. Здравствуйте. Очень здорово, что вы нашли время, выбрались к нам. Давайте не будем нарушать традицию и начнем нашу встречу с какого-нибудь музыкального произведения. С удовольствием. Это будет композиция «Окно» на стихи Марины Цветаевой. И в этой композиции мы используем музыку Фредерика Шопена и Ференца Листа. Вот такой интересный сплав. Опять окно, где опять не спят, может, пьют вино, может, так сидят, или просто рук не разнимут двое. В каждом доме друг есть окно такое. Крик разлук и встреч, и окно в ночи. Может, сотня свеч, может, 3 свечи. Нет и нету моему покоя. И в моем дому завелось такое. Окно с огнем. Нет и нету моему покоя. И в моем дому завелось такое. Помолись, дружок, за бессонный дом, за окно с огнем, за окно с огнем.
Браво, браво. Ну, я хотел поговорить о фестивале «Распахнутые ветра». Знаете, сейчас очень много появилось различных мероприятий, которые называют себя фестивалями. А чаще всего, ну, процентов на 80, наверное, такие вот тусовки, да, где все предсказуемо, где все понятно. И мне кажется, что вот фестиваль «Распахнутые ветра» совершенно выбивается вот из вот этого списка мероприятий. Вы, насколько мне известно, побывали там уже 3 раза подряд, 3 года подряд. Да. Вот за эти 3 года, что вы, вот о чем бы вам хотелось рассказать, поделиться, да? Потому что ведь понятно, что 3 года назад он был один, да? Да. Сейчас он совершенно другой, а я его еще помню. 8 лет назад. То есть тогда, когда собирался круг людей, там, ну, буквально несколько десятков человек сидели, пели песни около костра, и вдруг такой огромный, красивый фестиваль, где много молодежи. Я больше, столько молодежи я не видел ни на одном фестивале. Когда выходишь на поляну, и несколько сотен человек, это люди в возрасте до 25 лет. Да. Вот. Да. Так вот, такой у меня вопрос. Настя была в жюри конкурса 1-го тура. Да. Александр В Романович этом был в году. жюри конкурса 2-го тура. Вот я хотел бы узнать ваше мнение о конкурсантах. Об уровне конкурсантов, Да, об уровне. В принципе. Ну, я могу сказать, что уровень за 3 года, хоть я первые 2 года не была в жюри, да, 1-й год, но я все равно вижу уровень. Уровень просто, несомненно, вырос весьма и весьма. Вырос как в качественном отношении, ну, в том, что исполнители вкладывают в то, что они делают, так и, конечно, в том, что они поют, в принципе. А вот сравнительно с другими фестивалями. Я хотел сказать, да, что действительно этот фестиваль отличается вот тем, что поразительно приезжаешь, да, и у какого-то домика сидят дети, там, не знаю, 16-летние, да, они были? Да есть Ну да, моложе. даже моложе. 14-летние там и моложе. Да. Представляете, и поют виноградную косточку в теплую землю. Да, Здорово. это какая-то То есть- идеалистическая картина, То есть, такого не ребят, бывает. такого не бывает. Это раз. О чем это говорит? Конечно, это говорит об организаторах вот из Тверской области, что в этом регионе этот жанр расцветает, живет, и педагоги хватает, откуда-то берутся, да, вот, их немало, городков-то этих. И там педагоги не только по гитаре, педагоги по поэзии, педагоги, знающие классику жанра. Вот это всё, Режиссеры, да, режиссеры. вокалисты профессиональные. Конечно, И, Ирина Леонова. клавишники, кстати. Да, Этим фестиваль отличается от других, действительно, потому что он молодежный. И за 3 года, ведь с ними работают мастера каждый год. И хотя, казалось бы, да, вот, ну помастерили мы за 7 дней. Ведь проходит год, они же что-то за этот год делают. И вот от этого зависит, конечно, от того, что они делают в этот год, зависит то, что будет через год. Да. Вот я одному парню сказал, возьми Луферова и сделай что-нибудь. А вот ведь это редкий Кстати автор. говоря, Виктор Архипович был в арт-кафе «Господин Ветер» и Да, неоднократно. понимаете? И парень послушал и на следующий год принес песню Луферова. Это замечательно. Это высокий уровень, действительно. Потом ребята все-таки стали с годами уже выбирать более высокий уровень и стихов, ну, что в первую очередь важно, конечно. на Самое-то фестивале главное, чтобы они авторских развивались как личности. песен. Да, конечно. Да, то есть авторская песня, понятно, что не для всех она станет профессией, да и хорошо ли, когда авторская песня становится профессией, это вопрос спорный, и мы все время на эту тему как бы заговариваем. Я как раз не сторонник того, чтобы существовали профессиональные барды, то есть я нисколько не противник, опять же, того, чтобы человеку не платили, там, нет, пусть зарабатывает, замечательно, и гонорары, и высокие, и большие получает, но как только у него авторская песня становится только этим видом заработка, то, естественно, все несколько девальвируется, да, вот. Поэтому вот когда есть совмещение, там, скажем, нескольких профессий, тогда, мне кажется, очень гармонично получается. Вот. Ну, давайте мы не будем Совершенно долго... верно. Я только хотел еще сказать, да, что фестиваль-то Висборовский. Да, И вот об этом буквально одно слово, да, что действительно, смотрите, вот 3-й год, да,
что там есть какой-то общий костер, на котором вот в один вечер поют только Висбора. И это длится несколько часов. Несколько часов, То есть да. 3-4 часа. И ночью стоят да. люди, Да. сотни людей Да. стоят возле Поют этого. по-разному, Да, конечно. Поют и слабенько, Большая редкость. поют и очень хорошо. И то, и другое есть. И это тоже говорит о многом, что набирается вот в этом регионе такое количество исполнителей этого автора. Это тоже, по-моему, здорово. Но мне лично вообще приятно, что молодежь стала петь около костров Висбора. Ведь еще 10 лет назад этого не было. Да, несомненно. Как-то так мне показалось, что жанр авторской песни он вообще провалился. И вдруг в этом году я иду по кострам и просто с радостью отмечаю, что поют не только современных авторов, а поют и классику. Ну ладно, давайте не будем долго увлекаться разговорами. Все-таки давайте послушаем еще что-нибудь. Мы хотим исполнить Рубцова. По-моему, Леш, это один из твоих любимых поэтов. Да, да. И наших, кстати, тоже. Совершенно точно. Я как раз вот недавно был опять в Тотьме. О, Здорово. Вот. А я открыл его для себя в начале 80-х. И там сразу написал 7 песен. А вот сегодня мы исполним его вместе с музыкой Чайковского. давно хотели объединить. Известное стихотворение «Минуты музыки печали». На него куча Ну, народу. классическая поэзия должна быть соседствовать с классической На него музыкой. куча народу написала на это стихотворение. Очень много по России музыки. На это одно и то же стихотворение. Вариантов, да. мелодий. Да, ну вот послушайте, что мы сделали. В минуты музыки печальной я представляю желтый плес и голос женщины прощальный, и шум порывистых берез, и первый снег под небом серым среди погаснувших полей. И путь без солнца, путь без веры, гонимых снегом журавлей. Давно душа блуждать устала в былой любви, в былом хмелю. Давно понять пора настала, что слишком призраки люблю. Но все равно в жилищах зыбких попробуй их остановить. Перекликаясь, плачут скрипки о желтом плесе, о любви. И все равно под небом низким я вижу явственно до слез и желтый плес, и голос близкий, и шум порывистых берез, как будто вечен час прощальный, как будто время ни при чем. Минуты музыки печально не говорить ни о чем.
Ну, Твой классик. любимый. Да. И, кстати, мой. Да. Такой Вот. поэтич. Настя, Да. вот существует расхожее мнение, почему от бардов не уходят жены, потому что не в чем. Знаю такое мнение. Я знаю, что ваш муж был бардом, сейчас он занимается другими делами, но, может, Да. он все-таки вернется в авторскую песню. Кто знает. Это не важно. А как он относится к тому, что вот вы ездите, гастролируете с папой, на множестве фестивалей бываете? Ой, вы знаете, да, вопрос злободневный на самом деле, потому что, ну, это вопрос двойственный, потому Ревнует. что, с одной стороны, конечно, замечательно относится, вот. Мы в этом смысле такая пара, мы оба творческие люди, он художник по профессии, и мы, в общем-то, изначально знали, что нам придется, раз уж мы вместе, давать друг другу свободу творческую. Это понятно и так. Вот. С другой стороны, мы понимаем, что я, как хранительница очага, конечно, должна не забывать свои обязанности, но я это сама понимаю. Вот. Поэтому мне приходится, конечно, как-то держать золотую середину в этом смысле. И хоть я и разъезжаю по разным фестивалям, и сейчас стала это делать больше. Вот. Но когда я приезжаю, мне просто больше любви надо отдавать мужу. И я с этим справляюсь совершенно спокойно. Вот. И мне кажется, что пока он Замечательно. вполне доволен. Так, может быть, ситуацией. когда-нибудь образуется вообще трио или целый ансамбль? Вы знаете, да, Есть уже... идея, чтобы он бас-гитару взял. Да, уже да, такая вот, кстати идея говоря, существует. не хватает. Не Вот, хватает ну, для этого он должен подложечки-то, время найти. да? Да, да. Он так- потеряет при этом много денег. Ну что поделать? Ну очаг ведь домашний может быть и кочевой, правильно? В конце концов, у нас у каждого в крови чего Дело в том, что от наши кочевников есть. Да, от Нашей кочевников семье есть. легко, потому что мы вчетвером живем. И здесь взаимопомощь есть. Наверное, тебе понятно это Да, тоже, да, да? Когда у тебя тоже большая семья, там много народу, да? И вот когда, да, ну, все потихонечку зарабатывают, тут как-то можно у кого-то Морально меньше. поддерживать, Да, да. друг друга. Легче, конечно, вчетвером. Я думаю, что если мы осуществим эту задумку и действительно будем, ну, создадим некое трио, то... То на мы фестивале будем- распахнутые ветра. Да, само собой. Когда-нибудь. Туда просто в первую очередь, Появится конечно. вторая басовка, кроме Александрова и Татьяны. Да, и я думаю, что мы сможем с мужем и дома создавать, да, домашний очаг и уют, и кочевой тоже домашний очаг. Все это будет. Вот, Без да, проблем. и я тоже вот вижу просто вас на этой вот плавучей сцене с берега. Это будет, мне кажется, очень красивая картинка, такая вот вся тургеневская Настя, такой мужественный Александр Романович и такой... И не менее мужественный Да, и не менее... Петр Валерьевич. Да, Петр Валерьевич. Да, Вот. это мечта, действительно. Вот хорошо бы он эту передачу посмотрел. Не, но Посмотрим, дело в том, что ведь такая схожая ситуация во многих семьях, Ну, поэтому пускай все посмотрят и все Конечно. что-то Да. для себя. Вдохновятся. Да, вот, ребят, не так много времени осталось у нас, вот, и хотелось бы еще послушать. Хорошо. Конечно. Вот, Алексей, дело касается твоего стихотворения, да? И мне бы хотелось, чтобы ты рассказал, как ты его написал в Черногории. Вот мы вместе были в Черногории. Вот да, вообще да, два вот, слова о этой деснице. Да, Это же потрясающе. дело в том, что мы как раз пошли высоко в горы, высоко в горах вырублен вот этот вот острог. У них вообще все вот эти вот храмовые комплексы, которые вырублены в скалах, называются острогами. И я шел, ну, я чувствовал, что вот что-то меня уже вот смутное такое наполняет, да. Я еще не понимал, что это будет, музыка, стихотворение, но я уже знал, что что-то будет. И вот на обратном пути я возвращаюсь и натыкаюсь на оброненный крестик. Собственно, с этого-то все и началось. И вот эти вот строчки «Я крестик, оброненный кем-то, споткнусь, как о жизнь, разлученную с Богом». И вот появилась строка, и как-то вот уже от нее, как источник такой вот, да, самостоятельного возбуждения, и вот уже от нее стало рождаться стихотворение. Ну и, естественно, само путешествие по Черногории, наши концерты там Да, совершенно замечательно. А я хотел спросить, как десница Иоанна Крестителя туда попала? Ну, Вот это же это отдельно, да? своя там легенда, поэтому... это потрясающе, что ли? Да. Да.
Ну что ж, Итак, вот сейчас прозвучит Черногорская. песня на стихи Называемый Черногорский. Алексея да, Ильича. Черногорская баллада или Черногорская просто. Просто да? черногорская. Просто Черногорская. Да. Одна из наших любимейших песен. Срывается ветер в траву лебеду, больно взгляду от ссоры и прах. Брошу все, пусть осудят меня, я уйду высоко к черногорским монахам, там, где вырублен в скалах священный острог, где бескрайне синеет пространство. Я поставлю свечу, Я поставлю свечу, чтоб огонь мой зажег, мой зажег беловласое солнце славянства, солнце славянства. Лебединая дымка и светлая грусть, серпантином петляет дорога. Я крестик, оброненный кем-то, споткнусь, как о жизнь, разлученную с Богом. Вспомню пьяные ветры, и пепел веков наплывет туча тенью былого. Но десница нетленная губы мои отогреет для вещего слова, вещего слова. Оросятся ладони живою водой, сердце выдохнет речь покаяния. И внезапно гортань полыхнет немотой. Перед пылью могильного камня. огромное спасибо. Мне кажется, музыка абсолютно соответствует стихам. Но это, может быть, мое субъективное... Мы надеемся. Я хотел сказать, так. поделиться, Леш, что когда писал, вот, я находился, ну, я пою, ты знаешь, ну, наверное, сотню авторов разных, да, как исполнитель. Находился под влиянием вот, ну, вот, твоих мелодий и вообще твоей манеры. Ну, спасибо вам огромное, ребят. Спасибо огромное, что вы нашли время, выбрались к нам. Мы будем рады видеть вас всегда в арт-кафе «Господин Ветер». Спасибо, что позвали. Да. Мы тоже всегда будем Да. приехать. Так что до свидания. Спасибо. Ждем в гости. До встречи. И вам огромное спасибо, уважаемые телезрители. Смотрите нас. Мы всегда с вами. До новых встреч.